Я на пляжном футболе здесь, на этом великолепном чудесном стадионе. Я в этом году, и приехал сюда, я удивился. Неужели в Черкасах нашелся достойный человек, который вложил свои деньги в этот стадион? Э, и предоставил командам лучшие, можно сказать, лучшие, одни из лучших условий. Не только Выйдя сегодня на это чудесное поле, я вспомнил молодость и положил свои четыре гола, которые, я надеюсь, нашей, ну, принесли нашей команде успех. И со счетом 9-6 мы победили, можно сказать, очень сильную команду Тайнара.